показывает не Москва, программа о жизни российских регионов. С вами Фарида Курбангалеева. Даже если Кремль далеко, он вас достанет или уже достал. Из этого выпуска вы узнаете, как прифронтовой город Шебекино все больше погружается в войну, почему жители обрушившегося дома в Ростове решились на его штурм, для чего сотрудники ФСИН в Рязани рассказывали детям про аборты, как издеваются над башкирскими активистами, которые выходили на протесты в Баймаке, и кому помешал заплыв в Ленобласти с куклами для взрослых. Более 100 человек госпитализировали в Буйнакске после отравления водой из-под крана. В ней обнаружили возбудителей опасных инфекций. Причиной загрязнения стала авария на магистральном водоводе, в который попали неорганизованные стоки. Первые новости о госпитализациях появились еще 7 июня, но Роспотребнадзор отчитывался, что никаких отклонений от норм не обнаружил. 9 июня, когда новости о массовых отравлениях уже вовсю обсуждались в городе, чиновники только планировали оценить ситуацию. Информация об этом собрала десятки гневных комментариев в интернете. Люди, возмущавшиеся, что вода воняет болотом, потребовали отставки шайки, которая довела город до критического состояния. Я живу тут 6 лет, все это время стабильно такая ситуация. До переезда в Буйнакск у моих детей все было в порядке со здоровьем, а тут постоянно тошнота, живот болит. Видимо, они, в отличие от людей, которые тут выросли, к местной воде не привыкли. От воды воняет все время. Все, что мы ей помыли, тоже воняет. Только 11 июня Роспотребнадзор признал, что выявил в воде дизентерию, рота и норовирусы. Дело взял на контроль глава Следственного комитета Бастрыкин, а глава Республики Меликов поручил ввести в детских учреждениях карантин. Примечательно, что всего полгода назад вице-премьер Хуснуллин отчитывался о возведении в Буйнакске нового водовода за 2 миллиарда рублей. Предполагалось, что он будет поставлять чистую воду всем жителям города. Но деньги как будто растворились в воде или улетучились, потому что в Буйнакске не только невозможно пить, но и дышать. В городе нет организаций, которые занимаются вывозом мусора. Все контейнеры и улицы переполнены отходами. Буйнакск превратили в гетто или мусорный концлагерь. Когда ты живешь в мусоре, плаваешь в канализации и лечишься то от аллергии, когда по ночам сжигают мусор, то от ядовитой воды. В комментариях нашелся и тот, кто заподозрил в ситуации вражескую диверсию. Мы воюем. Не может ли быть произошедшее как то, что хотят посеять панику среди людей? Однако предположение не выдерживает критики. По полной программе Россия воюет 2,5 года, а отравление водой в Буйнакске происходит на протяжении не одного десятка лет. Поэтому тут остается перефразировать известную поговорку о том, что с такими начальниками и врагов не надо. В Карачаево-Черкесии задержали высокопоставленных чиновников и силовиков, которых обвиняют в крупной краже бюджетных средств. Среди них начальник отдела экономической безопасности местного МВД, бывший глава его антикоррупционного управления и советник главы республики. По версии следствия, они похитили субсидии, выделенные на развитие сельского хозяйства. Ущерб оценивается в 60 миллионов рублей. Впрочем, видео, сделанные во время обысков, говорят об уровне жизни этих людей красноречивее всяких цифр. В домах с бассейнами нашлись гаражи с элитными иномарками, коллекции дорогих часов, пачки денег и даже золотой пистолет ТТ. Несомненно, у сельского хозяйства Карачаево-Черкесии большие перспективы развития. Будут и новые субсидии, и новые начальники, которые, конечно, найдут им применение. В городе Шебекино Белгородской области обрушился целый подъезд многоквартирного дома. В него попал неизвестный боеприпас. Да есть, вон кричат под завалами люди. Уйди оттуда! Местные власти тут же заявили, что по дому ударили украинские военные. Но стоит напомнить, что на Белгородскую область регулярно роняет бомбы российская авиация. По данным издания «Астра», только за последний месяц нештатный сход боеприпасов на территорию региона происходил 93 раза. На этом фоне жители Белгорода регулярно говорят о дефиците укрытий. Дайте, пожалуйста, нам убежище. При этом любой здравомыслящий человек понимает, что строительство бетонных убежищ – это борьба со следствием, а не с причиной. Ведь жизнь на линии фронта – ад, из которого можно выбраться, только прекратив войну.
В Ростове жители уже не в первый раз пытались проникнуть в подъезд многоквартирного дома, который обрушился еще в январе. Но не из-за войны, а из-за ветхости. Дом признали аварийным в 2020 году, но расселять его администрация почему-то не спешила. Когда непоправимое наконец случилось, власти эвакуировали около 100 человек, которым пришлось покидать свои квартиры в спешке, оставив там личные вещи. Позже люди пытались их забрать, но власти им это запрещали. Дескать, возможно, новое обрушение. 20 мая жильцы впервые пошли на штурм, что привело к стычкам с полицией. Законно забрали у нас жилье! Где есть ордер на выселение? Люди утверждают, что за время их отсутствия в квартирах поселились неизвестные, предположительно бомжи. Жильцы соседних домов сообщали, что регулярно видели в окнах обвалившегося подъезда свет горящих свечей. То есть туда, куда не пускали хозяев жилья, спокойно проходили посторонние. Ни грамма не страшно. Дом в том же состоянии, что и был с первого дня его признания аварийным. Все отлично, помогли соседям, вынесли кое-какие свои вещи. Да, очень много техники осталось, у меня мебели много осталось. Конечно, это все не вынести. Я все засняла на камеру, чтобы в случае чего все-таки мне компенсировали все-таки 100 тысяч за мои вещи, которые стоят наверху по второй комнате. До сих пор, которые мне выплату не дали. Эти голимые, вонючие 100 тысяч. Все зафиксировано на камере. Следы мародера видели внутри? Лично в моей комнате нет, девочка вышла, сказала, все перевернуто. На этой неделе жители аварийной многоэтажки предприняли новую попытку забрать свои вещи, но полицейские начали задерживать их, не дав подойти к подъезду. А вы меня задерживаете силой! Вы нарушаете Конституцию, вы нарушаете закон о полиции! Вы не назвали статью, которую я нарушила. На каком основании? Грубое отношение, я вам не хамила, я с вами надеюсь получить повышение за это. Да? Ничего чудовищного у вас нет. Вот людей загружают, потому что они свои вещи забрали. На защиту протестующих встала городской депутат Наталья Оськина. Дом не является по законодательству охраняемым объектом. Он находится в режиме ЧС, но из собственности не изъят. Личные ценные вещи находятся в доме. Нет никакого решения суда о недопуске. Есть частное мнение некоего эксперта, который говорит, что дом аварийный. Люди пришли забрать свои личные альбомы, банковские карточки. По словам Оськиной, несмотря на то, что люди старались вести себя спокойно, полицейские выбивали из их рук телефоны, запрещая вести видеосъемку. Одну девушку, цитата, «тащили волоком по земле». Теперь ей вменяют неповиновение сотруднику полиции. Конечно, несколько нервных часов в отделении – это ерунда по сравнению с положением, в котором оказались люди в целом. Они остались не только без крыши над головой, но и без нормальных выплат за потерянные квартиры. Мэрия предложила им выкупить их по цене ниже рыночных, а когда возмущенные собственники отказались, глава местной администрации Логвиненко предложил им брать новые квартиры в кредит, а тем, у кого квартиры уже ипотечные, гасить кредит за счет компенсаций. Вот так государство помогает людям, которые оказались в беде. Жителей Волгограда спешно выселяют из аварийного общежития, тоже выделяем мизерные компенсации. Здание признали подлежащим сносу, но нового жилья людям не предложили. Только выкупную цену по 1 миллиону рублей за комнату. Люди утверждают, что ничего нормального за эти деньги не купить. Что сейчас можно купить за миллион? Да ничего. Мы же все понимаем. Какое тут место? И поликлиника рядом, и магазины, детский сад, спортивная школа, 2 парка, Мамаев-Курган. Вся инфраструктура. Тут хотят построить элитный ЖК, а нам улица. В общежитии 40 собственников, а также члены их семей. Многие из них малоимущие, некоторые имеют на попечении инвалидов. Ипотеку им не потянуть. От полученных предложенных отступных они отказались, и мэрия подала на собственников в суд, чтобы выселить их уже принудительно. В ответ люди позвали на помощь Путина. Просим вашего содействия в расселении нашего дома согласно региональной программе. Согласно законов прав человека, где сейчас в данный момент они нарушаются. Администрация не учитывает наши предложения, наши переговоры. Также мы записывались на переговоры к заместителю жилищного департамента Сержантовой, где она развела руками и сказала, что она не сможет нам ничем помочь, только в рамках судебного разбирательства. Они нас не слышат, занимаются отписками. Мы не знаем, как дальше действовать. Мы люди, которые юридически не подкованы в этих моментах.
Нарушаются, еще раз повторю, законы, права человека. Ни по закону не могут лишать людей собственности, выгонять их просто на улицу, что в данный момент с нами и происходит. Очень надеемся на вашу помощь. Кому-то покажется наивным, что жители Волгограда реально полагают, что Путин отбросит все дела и распорядится расселить их в благоустроенное жилье. Но ведь он действительно много раз обещал это сделать. Мы с вами должны вытащить людей из трущоб. Это просто долг наш перед гражданами России, которые до сих пор живут в таких условиях. Но мы не можем допустить, чтобы кто-то по хорошим дорогам будущего ездил на «Мерседесах», а кто-то прозябал в бараках, которые разваливаются у нас на глазах. Нужно закрыть проблему с аварийным жильем. И из трущоб людей вытащить. Я бывал там, знаете об этом, заходил в эти трущобы и с людьми разговаривал. Я надеюсь, что в ближайшие годы мы целиком эту проблему решим. Надо вытащить людей из трущоб. Если ничего не делать, ничего никогда и не будет сделано. И какая бы проблема ни была сложной, если подходить системно к ее реализации, к ее решению, то она решаемая оказывается. Поразительно, но в марте этого года Путин снова поручил правительству подготовить программу расселения аварийного жилья. Об этом он заявил на совещании по развитию Юга России и Приазовья. Уверена, что в этот раз проблема совершенно точно будет решена и в Волгограде, и в других городах России. Ведь, как говорится, времени на раскачку нет. На минувшей неделе в России отметили День России. Во многих городах праздник имел схожие приметы. Флаги с надписями «Мы русские, с нами Бог» или палатки, в которых можно было записаться на службу по контракту. Но встречались и оригинальные сценарии. В Рязани, где одним из организаторов праздника была служба исполнения наказаний, горожан развлекал человек, переодетый в форму сотрудника НКВД. Он рассказывал мамам с детьми, как наказывали за аборты в конце 30-х годов. Штраф до 1000 рублей, исправительно-трудовые работы на срок до 1 года или тюремное заключение на срок до 2 лет. Это тебе потом объяснят. Мама потом объяснит. Конечно же, веселый аниматор не сказал ни слова о других приметах сталинской эпохи, когда были расстреляны или отправлены умирать в лагеря миллионы человек, а форма НКВД, которую он напялил, стала одним из символов убийства властью собственного населения. В Томской области восстановили таблички с именами поляков, репрессированных во времена Большого террора. Памятные знаки в селе Белосток были сорваны 2 года назад, в День независимости Польши. Тогда же неизвестные спилили там и 4-метровый крест, и табличку с надписью на польском «Польша помнит». Тут хочется сказать 2 слова о самом Белостоке. Он ведет свою историю с 1898 года, когда сосланные в Сибирь поляки основали небольшое поселение. В конце 30-х годов практически все его взрослое мужское население, около 100 человек, стало жертвами так называемой польской операции НКВД, когда по всему Советскому Союзу были расстреляны или сосланы в ГУЛАГ более 100 тысяч поляков. Я никогда не забуду вот этих наших белостocких бабушек, которым в это время, в этот день, зимой 1938 года, им было 9-8 лет. Они целовали сапоги НКВДистов, прося: не забирайте наших пап, не забирайте наших братьев. Да, всех забрали, и огромное большинство из них никогда не вернулось. Никогда. Дата для восстановления памяти репрессированных поляков была выбрана не случайно. 13 июня католики отмечают День святого Антония Падуанского. К именам репрессированных на табличках добавили также имена католических священников из Белостока, которые также пострадали или погибли от рук советской власти. Но мы можем стараться, чтобы восстановить добро, и не отвечать злом на зло. Вот нужно быть как незабудка. Течет ручей, течет время, а незабудка есть и напоминает: не забудь, потому что здесь это было добро, потому что здесь невинная кровь.
Здесь люди погибли только потому, что были поляками. Симптоматично, что памятные знаки в Томской области были уничтожены после начала Большой войны в Украине, когда стала культивироваться ненависть к инакомыслию и представителям неправильных этносов. Тогда же в разных российских городах стали исчезать таблички проекта «Последний адрес», установленные в память о жертвах сталинского террора. При этом памятники Сталину теперь открываются регулярно. В России продолжаются репрессии против региональных активистов и политиков. В пермской колонии номер 23 избили башкирского активиста Фаиля Алсынова, приговоренного к 4 годам тюрьмы после протестов в Баймаке. По словам его брата, инцидент произошел сразу после этапирования. Напомню, Алсынов оказался в тюрьме после участия в народном сходе против добычи золота на горном хребте Ирандык. Выступая на башкирском языке, он использовал фразу «кара халык», которую назначенный судом эксперт перевел как «черный люд», заявив, что это было оскорблением проживающих в регионе кавказских народов. При этом в тюркских языках это словосочетание переводится как «простой народ», и ничего обидного в нем нет. На активиста донес глава Башкортостана Радий Хабиров, который также потребовал проверить высказывание Алсынова на признаки дискредитации армии и публичные призывы к экстремизму, за его призывы к башкирам не участвовать в преступной войне в Украине. В день вынесения приговора Алсынову поддержать его у здания суда собрались около 5000 человек. Гордость берет за наш народ. Спасибо всем, кто пришел сюда. Смотрите, сколько здесь людей, поддерживающих Фаиля Алсынова. Мы с тобой, брат. Понять, почему из Москвы дали команду упрятать Алсынова за решетку, несложно. Ведь он говорил пугающие Кремль вещи, что жители республики фактически бесправны на своей земле, из которой варварски выкачиваются ресурсы. Причем устали от этого не только башкиры, но и жители других национальных регионов. В общей сложности по баймакскому делу преследуется 80 человек. 71 находится под стражей. 1 человек скончался в автозаке после задержания. 1 впал в кому после избиения, и еще 1 повесился из-за давления силовиков. Вообще, политзаключенные в регионах часто находятся в куда более плачевном положении, чем активисты в столицах. Ведь в провинции гораздо меньше журналистов, которые могут рассказать об их судьбе, и меньше независимых правозащитников. А значит, к ним меньше общественного внимания и выше риск издевательств в СИЗО или в колонии. Даже в этом проявляется неравенство между центром и регионами, которое вообще характерно для России. В колонии в Хакасии умер активист Игорь Покусин, который в январе этого года был приговорен к 8 годам и 1 месяцу за госизмену. Уроженец Одессы, после начала Большой войны в Украине он облил желтой и синей краской баннер с буквой «З» в центре Абакана и написал «Слава Украине» на стене местного краеведческого музея. По версии ФСБ, Покусин планировал присоединиться к украинской армии. В материалах дела были представлены его разговоры с друзьями, в которых тот упоминал о своем желании помочь Украине, обороняющейся от российской агрессии. Во время следствия Покусин пытался выехать из страны, но был задержан сотрудниками спецслужб. По данным независимых медиа, его вывезли в лес с мешком на голове, угрожали расстрелом и заставили сняться в видео, где он признавался в желании вернуться в Украину и, цитата, «помогать своей родине в противодействии специальной военной операции». У 61-летнего мужчины были серьезные проблемы со здоровьем, в частности, в сердце стоял стенд. Но это не помешало суду признать его виновным и поместить за решетку, где он и скончался. В Бурятии проваливается под землю школа, которую построили в 2018 году за 300 миллионов рублей. На открытие учебного заведения в селе Гурульба приезжал глава региона Алексей Цыденов, который рассказывал, что в республике хватает денег на создание хороших условий для обучения детей. Уже через 2 года выяснилось, что место для постройки было выбрано крайне неудачно. Здание возвели в русле старой реки. Как утверждают местные активисты, глубину залегания грунтовых вод оценили 8 метров, но на деле эта цифра оказалась в 2 раза меньше. Подрядчик предупреждал об этом заказчика, управление капитального строительства, но эти замечания были проигнорированы. Мы заехали в январе 2019 года. Все было хорошо, это зимний период. Летом уже где-то какие-то были намеки, но основные провалы они пошли уже в 2020 году.
Сейчас здание школы идет трещинами. Они появились и в фундаменте, и в кирпичной кладке. Вокруг разрушается асфальт, разваливаются тротуары. Администрация школы обращалась и к заказчику, и с подрядчику с просьбой устранить нарушения, но безрезультатно. Дело дошло до суда и прокурорской проверки. Понятно, что новую школу к началу учебного года построить не успеют. Но хорошо, если чиновники не додумаются обучать школьников в этой. Ведь жизнь и здоровье детей дороже, чем выброшенные на ветер 300 миллионов рублей. Будущим школьников озабочены и талибы. Представители организации, которую многие страны считают террористической, участвовали в международном форуме министров образования в Казани. На нем также были представлены и другие дружественные России страны, такие как Сьерра-Леоне, Йемен, Камерун, Чад и Уганда. В составе делегации Афганистана было 2 министра – образования и высшего образования. Причем и с тем, и с другим в Афганистане беда. Придя к власти в 2021 году, талибы запретили девочкам посещать начальную школу, то есть, по сути, закрыли для них возможность образования в принципе. В марте 2022 года запрет распространили на учениц средних и старших классов. Причиной якобы стала разработка новой школьной формы для девочек, соответствующей законам шариата и национальных традиций. В итоге в новом учебном году в школу пошли только мальчики и преподаватели мужчины. Женщинам преподавать тоже запретили. А в декабре 2022 года талибы запретили женщинам обучаться в университетах. Свои действия они объяснили необходимостью создания в Афганистане соответствующей исламской среды. Чиновники также заявили, что образование для женщин – это часть иностранной культуры, которая была привнесена в страну в 20 веке. В России у талибов есть единомышленники. Например, министр здравоохранения Михаил Мурашко, который заявил, что женщинам нужно прежде всего рожать, а потом уже думать о карьере. Стремление девушек получить образование до рождения ребенка он назвал порочной практикой. С ним согласна и сенатор от Челябинской области Маргарита Павлова, заявившая, что приоритетом девушек должны быть роды, а не вузовский диплом. Так что не только Талибан, считающий женщину чем-то вроде инкубатора, может перенимать опыт у российских друзей, но и они у него. Ведь тогда и на строительстве школ можно сэкономить, и пушечного мяса для войны нарожать. Жители Ленинградской области лишились необычной забавы, которой уже 20 лет – ежегодного заплыва на надувных секс-куклах. Соревнование проводилось с 2003 года. Первый же турнир собрал почти 500 участников, и с тех пор его популярность росла. Но в прошлом году на организатора мероприятия Дмитрия Булавинова составили административный протокол за распространение сведений, выражающих неуважение к обществу. Причиной стала публикация про заплыв, которую он сделал в социальных сетях. Поэтому в нынешнем сезоне соревнования решили согласовать с властями, но проводить мероприятие полиция не рекомендовала, заявив, что оно, цитата, «имеет высокий негативный общественный резонанс». Похоже, безобидное развлечение петербуржцев привлекло внимание очередных блюстителей нравственности. Талибы бы наверняка одобрили. Организаторов музыкального фестиваля Тихона Хренникова в Ельце обвинили в гей-пропаганде. Поводом стала подсветка, которой украсили здание местного дома культуры. Некие ветераны МВД, РЖД, МЧС и ФСИН адресовали обращение к Путину, в котором заявили, что эта иллюминация дискредитирует и город, и его самого. В то самое сложное время, когда вы, верховный главнокомандующий, ведете победоносную операцию против гей-нацизма, в самом центре России, городе воинской славы Ельце, по сути, произошла диверсия, государственная измена родине. Самый центр города подсветили в цвета геев. Авторы текста подчеркнули, что такое непотребство можно увидеть разве что в Вильнюсе, Мехико и Нью-Йорке, где проводятся гей-парады. Но, судя по комментариям в соцсетях, подвоха в разноцветной подсветке остальные горожане не увидели. Совсем уже кукуха поехала, писать больше не о чем. А радуга на небе тоже символ ЛГБТ. Автор: твоя больная фантазия не знает границ.
Есть также подозрение, что ельчане будут совсем не против, если по уровню жизни и комфорта их родной город когда-нибудь хотя бы отдаленно приблизится к Вильнюсу или Нью-Йорку. Хорошо, что ни там никогда не слышали о елецких ветеранах с таким чутким цветовосприятием. Это показывала не Москва, программа о жизни российских регионов. Новую подборку самых любопытных и важных событий мы представим через неделю. Ведь даже если Кремль далеко, он вас достанет или уже достал. С вами была Фарида Курбангалеева. До встречи.